хуярят, все, блядь, нам крышка на полбатальона схуярили. Это конкретный пиздец нам. Такого не ждал никто, блядь. Вот все, что осталось от батальона, может сказать. Там все горит, нахуй, тоже, еда. Пацанов жалко. Три экипажа сгорело заживо. Прям на глазах башни оторвались. Не включая БТР, про БТР не знаю, они разведосы, блядь. Они не знают, где были в это время. Там конкретно все горит, нахуй. Там наша колонна стояла с техникой. Тоже расхуярили. Мы так поняли, блядь, разведку провели, и, блядь, оказалось, что за нами нас танковый батальон сайкл за этой пригоркой нас. Как бы пехота не пошла, то нас точно накроют нахуй. Жарко, да? Бля, выдался жаркий день. Ну и он нахуй, блядь. Хуярит только в путь нахуй. Чё-то горит, блядь. О, бензовозы погорели. А? Главное, чтобы дома это посмотреть. Да, посмотреть бы на. Я дома бы отсюда... Мы последний раз смотрим на его. Отсюда бы съебался бы с удовольствием, нахуй. Очко, блядь, жим-жим, блядь. Вот тебе и война, сука. Для кого война, блядь? Кому мать родная? Видали, нахуй? Хуякс, нахуй, блядь. И нету никого там. Еще раз, ебать. Бэха, да? Бэха, по-любому. Бэха, боезапас, нахуй, хуярит. Там бэха стоит. Да. Бэха горит. Хуй, они уже пол батальона кончали, нахуй. Тут несколько рот, нахуй, было, ебать. Рота уже нет, ебать. Нас, короче, отсюда, скорее всего, выведут, ебать. Но когда это сделают, ебать, хуй его знает. Бля, чё за... Чё за дебил стреляет? Свои, нахуй. А? Короче, сейчас будет жарко, ебать.